Предложения, переговоры, это все уже не важно. Когда возник вариант Динамо Киева, я поговорил с Сергеем Станиславовичем, я для себя решил то, что я хочу быть здесь. Но самое главное было заинтересованность главного тренера для меня, потому что для каждого футболиста очень важно, чтобы тренер на него рассчитывал и видел его в своей системе, в их команде у себя. Ну и, конечно, второй вопрос это то, что Динамо выступает в Лиге Чемпионов и в последнее время показывал хороший футбол так получилось, что то, что и Громов, и я, мы пришли свободными агентами, ну, так, так сложилось, я не знаю, никогда это не обращал внимания, покупать футболисты или свободные агенты, это команда собирает, тренер для себя, подбирать под себя вместе с президентом, поэтому, если это тренер, главный тренер посчитал, что мне нужны эти футболисты, в команда их подписала, я считаю, это нормально. И я давал себе отчеты, как будут относиться к мне болельщики, потому что я перехожу в Киев с командой конкурента, с принципиальным врага. Ну, я для себя, как говорится, решил с самого начала то, что... Я, конечно, разговаривал с болельщиками после товарищеского матча на базе. Мы, в принципе, друг друга поняли, я надеюсь. Я, если они хотят со мной поговорить, я только за, я готов с ними встретиться, все, на все вопросы ответить, обсудить. Ну, для себя самое главное решила, я не хочу никому ничего объяснять. Я, я принял это решение, моя семья меня поддержала. Преданность клубу, говорится, как мне говорили, биться за эмблему, доказывать и все остальное, я буду не словами, а работать на футбольном поле. Конечно, цифра не маленькая, но так получилось, что да, вот уже седьмой клуб, но, значит, так надо было, так сложилось, поэтому, в принципе, каждый, каждый клуб, в котором я играл, у меня остались хорошие воспоминания и ни о чем не жалею. Конечно, очень отличается подготовка и манера игры нам. Динамо. Но ничего, уже, слава богу, то, что у нас получается полный цикл подготовки есть, поэтому есть время, как говорится, и приспособиться, и понять все, что хочет от тебя тренер. Поэтому я считаю, тоже это никаких проблем не будет. самое главное было пройти полноценные сборы. И это самое главное, то, что это получилось. Конечно, для нападающего нужно всегда находиться в если Сергей Станиславович требует то, чтобы нападающий центральный я играл в штрафной, всегда был первый, шел на мяч, искал позицию для удара, это нормально. И потому что уже не первый день тренируемся, конечно, же, начинаешь лучше понимать ребят, уже знаешь, как они могут отдать, куда, куда могут подать. Поэтому нормально идет, в принципе, рабочий тренировочный процесс, до который нужно привыкнуть и адаптироваться. Я не люблю жить прошлым, я всегда смотрю вперед и думаю о завтрашнем дне, потому что... Прошлые заслуги и прошлые какие-то достижения это хорошо, но всегда нужно двигаться вперед и ставить перед собой какие-то новые цели, потому что если постоянно оглядываться назад, в принципе, человек может остановиться, а в футболе с ним более. Всегда хочется покатать хороший футбол и забивать, добиваться побед, выигрывать золотые медали, и кубок выигрывать. Суперкубок, поэтому... Стимул всегда есть. Стимул есть. Самое главное – это победа. Самое главное – двигаться вперед, Россия как футболист и помогать футбольному клубу «Динамо».